Так, О, а там атака была ночью на Киев. Наша ставка что-то делает, военная ставка, делает ставку за тавтологию, excuse me, на дроны-перехватчики, ну, типа, хотят сэкономить. Ну, и денежку перехватывают. Я же говорю, это должна быть комбинированная защита. Вот когда идет атака на какой-то эсминец, либо корвет, они практически всем стреляют, что стреляется. И в количестве рождается качество. И тогда упят эту цель. Такого нет, что корвет молчит, и ждут, что какая-то отдельная пушка захватит эту цель. Они стреляют, стреляют, а те, что замаркировали, стреляют. Так и у нас должно быть, эшелонировано. Где-то этот дрон-перехватчик ничего не увидел, не перехватил. Сработала ЗРПК. Все. Где-то ребам действительно удалось перехватить частоты, подавить. Оно у нас летит, тот, тот же самый эти военкомат разбирали тут по Утаве днем. Вчера. Они живут своей жизнью, они уже даже не шифруются ночью летать. То они ночью пробовали, думали, что мы ровно ночью будем летать, если у нас, если в, России, в Украине военная ставка экспериментирует какими-то дронами-перехватчиками. Даже если вы этим дроном-перехватчиком перехватили 30% шахедов, это супер. Но остальные то летят куда-то. Ну а по, по, по Утаве, ну, ЗРПК, мере предосторожности работников военкомата покидать помещение. Ну и документацию понятно, что надо куда-то перепрятывать. Но она, в принципе, электронная. Всем, кто посражал в Украине за эти дни мои співчуття. Німеччина хоче закупити в США дві системи Петріо для України. Дві батареї в повному обсязі. Там йде машина управления, ретрансляционная вышка, радар недоделанный. X-59, по-моему, X-53, не 53 и 63 Самые лучшие у них радары, они стоят на системах ТАТ, и то не вариант. Надо в радар делать, вот, и, и, евреи делают в Израиле, он с четырех зон, он берет, ну, то есть, там, например, такая болта поднимается, как гриб, с этой стороны две панели и с этой две тогда он работает. А у американцев рассчитано, что в одном месте будет не одна батарея стоять, а три треугольником. Поэтому mm -hmm. у них вот этот 53 радар, там Q53, он несовершенный. Подытожим, <связь> что если США сейчас продадут два патриота Германии, то значит работает первая теория с предыдущего Вога, что американцы тупо хотят за все получать бабки. Но они страна капиталистическая, хоть и евангелисты там в большинстве. И понятно, это их не такое намерение. Если они немцам откажут в двух патриотах, то значит забываем про эту страну во время администрации Трампа. Вот я иногда говорю про про Сырского. Когда Зеленский поймет, что надо что-то с ПВО менять, вот кто ему подсказывает по ПВО, надо найти нужного человека, умного, который будет умные мысли говорить. И ну, с Сырским надо что-то делать. Ничего личного. Был бы он Печенкин, либо Котенкин, фамилия. Мне все равно как. Он стратегически слабый. Вот россияне на днях нарезали новый участок, если смотреть на Валуйки, на север, это Купинский район, пошли, вот три села взяли пограничных сразу. Ни минных заграждений, ничего, сейчас будем опять дронами ловить их. Одно и то же. Когда вы начнете ставить минные поля? В общем, яркий пример, как это работает, моя первая схема, что мы нанимаем лоббистов компании Рейтон, и они нам лоббируют контракты напрямую между украинским правительством и Рейтон, самым крупным производителем ракет в мире. Это вчера выезжал Зеленский в Данию лично с Умеровым и подписывали с компанией Свитбит меморандум по производству дронов там с самым последним интеллектом подписывал со стороны американцев Эрик Шмидт. Ну, эти, эти дроны типа себя хорошо показывают, они будут бороться с шахедами в том числе. То есть, эта схема должна работать всю военную отрасль в США регулирует ГАРПА. Ой, ДАРПА. ДАРПА это организация, которая дает право на ту или иную сделку военную. Если ДАРПа не будет блокировать, что покупайте за бабки у американцев оружие, то почему бы и нет? Британцы, кстати, год назад нам сказали, я слушал этого посла, бывшего Украины в Лондоне. Они сказали, что чудаки, мы остров маленький, мы не семижильные, все, что могли, бесплатно мы вам дали, а теперь разными схемами, но через кредиты мы вам будем помогать. Все. За бабки. Да. Время, ну, что вам, нас не жалко, ну, оно чуть-чуть так прошло. Поэтому смотрим объективно. Ну, слава богу, что есть немцы, которых американцы развили за 70 лет э, инстинкт покаяния, и они нам все-таки помогают. Самый крупный донор Украины это немцы. И Канада. Ну, Канада по финансам. То есть канадцев физически мало. В зависимости от того, сколько их проживает, они дают много. Бундесвер. Ну, вы должны понять, вот Федоров рассказывает про эти дроны, перехватчики, это хорошо. Но почему-то все страны ЕС, наши партнеры, все сделали новейшие комплексы ЗРПК. И отдельно еще ракетные в малой дальности и, отдельно, и цифровые зенитки. CLS, И в Германии запущена программа 500 Sky, Ranger э, 300 и 100 RST LSS для Бундесвера. Крупный контракт. То есть они идут по путем, что с РПК, с РЛС необходимы как никогда. Так называемые электронные автоматические турели. Почему мы не идем этим путем? Сказать, что немцы дураки, то нет. Почему все страны есть, Массово штампует ЗРПК комбинированного типа. Мы дроны-перехватчики. Да все дронами не перехватишь. Над Киевом вчера близко години кружляв розвідник российский. Вот это перехватчики Федоров. Вот критикую Федорова. Ну где ваши перехватчики, если над столицей ці все бабки, что продают семочки, кричать? Он вылетает. Чего вы его не сбили? Он днем летает, а вечером вас атакует. Украина втратила до 40% протестантного населения, то для виновной экономики Украины необходимо додатково 4-5 миллионов людей. Первый заступник министра социальной политики Марчак. Ну да, придется вести этих с Бангладеша, если они сюда поедут. И там ну, есть намерение наших властей щемить э, население. Ну, это неправильная мера. Выворачивать до последние копейки из карманов люди просто все уедут. Думайте головой. Даже если кто-то что-то не доплачивает, где-то на оптимизация, люди выживают как могут. Потому что оно все рушится, к сожалению. Спасибо советам, что в СССР нарезали огромную такую. Есть куда отступать, и есть еще где предприятиям открываться. Но щипать их не надо. Вы же пилите суп, на котором сидите.